всегда бороться, всегда ну, в большей степени, наверное, побеждать. Это придает и уверенности, силы. Вы сами понимаете, что у нас возраст уже далеко не молодежный, но мы все равно всегда на всех соревнованиях, на всех турнирах стараемся как бы занять призовые места. Мы за них боремся, мы отдаем все силы, всю энергию на тренировках. То есть, конечно, очень тяжело совмещать э, семью, дом, работу. Но, тем не менее, мне кажется, что все, кто приходит сюда, э, это любовь к баскетболу. На втором месте, конечно, это встреча с друзьями, подругами, знакомыми, потому что э, все разбросаны по разной, что в Украине, по всему миру. Мы встречаемся, мы общаемся, мы вспоминаем молодые годы. Вот. Это тоже дает нам заряд бодрости, энергии. То есть э, ну, я считаю, что это очень хорошо, и чтобы побольше таких было и встреч, и турниров, чтобы мы могли ездить, встречаться, общаться. Поэтому я призываю всех, кто еще не пришел к нам, приходите. Мы всем очень рады. У нас, в принципе, в большей степени уже укомплектована команда 35+. Мы планируем той же команды, которой мы были в этом году в Острове, в том году на чемпионате мира. Я думаю, что этим составом, ну, может, кто-то прибавится еще. А так, в общем-то, составы команды у нас укомплектованы. Мы очень рады, очень довольны, что нас пригласили сюда. Честно говоря, не ожидали, что мы можем дать бой. Ну, так получилось, что мы выиграли. Тренируемся мы три раза в неделю. Тренируемся отлично. Раз показали такие результаты. Мы уже вернулись в баскетбол, ездили на Европу и в составе Киева. И взяли серебро, и поэтому впечатление вот той молодости, то, что мы не доиграли. Еще играть, играть и играть.